Всем привет, ребята! Всех витаю на своем канале. Посмотрите, вчера приготовила лазанью. Лазанью готовлю уже очень давно. Это у меня отдельно формочки для мамы. Вот такую я маме передам. И вот такую большую форму я готовила вчера. Тут уже мы ее съели частично. Лазанья очень вкусная у меня получается. Рецепт привезен из Италии. Классический обычный рецепт. Значит, листы лазани сырыми я прям вот э, готовлю э, в духовке, ложу, Потом баланьез, потом бешамель. У меня тут еще пармезан, моцарелла. Э, вот, очень вкусная получается лазанья, вообще ням-ням-ням прям. Ну, занимает достаточно долгое время, где-то порядка трех часов в общей сложности э, приготовления. Но это очень-очень-очень вкусно. Рекомендую, приготовьте. Обязательно порадуйте своих близких. Ребята, всем привет! Всех видаю на своем канале. Мы сейчас с Вовой направляемся в театр, в котором мы уже были. Я вам очень рекомендовала постановку Матинка Курашта едит». и Едиты. Кстати, они приезжают с кастролями в Днепр. В, Днепр, в Днепр, и они. Зеркало не видно. Зеркало они видят. А, так видно. Ну вот, хорошо. Буду ближе тогда говорить. Поэтому обратите внимание, Матинка Курашта и Едиты. С гастролями будут в Днепре. Не помню точную дату, но мне случайно пришло оповещение в Фейсбуке. Ну, я листала Фейсбук ленту просто и увидела, что в театре оперы и балета, по-моему, будет Матинка курашка едити. Это потрясающая, классная постановка. Спектакль мощнейший. Мы с Вовой. Впечатлением были и до сих пор самое приятное впечатление об этом спектакле. И э, я уже не вспомню, когда настолько сильно меня впечатлял театр. Ну, конечно же, после театра Верим. Точнее, вы знаете, после театра Верим, который был 15 лет назад, в который мы ходили раньше, когда я еще училась в институте, в школе. Там был очень сильный актерский состав все тот же режиссер был Петренко, но э, они больше как-то классику ставили, и э, постановки были такие цепляющие. А вот, э, когда вот я с, ну вот и с Вовой ходила, вот мы ходили на постановку, на спектакль, меня как-то не, не зацепил совершенно, не оставил след. И перед этим еще, я помню, ходила с ребятами тоже в прошлом году, по-моему. Как-то не то. И мне вот... Э, в театре здесь в Каменском тогда мне очень напомнила, вот этот театр Верим 15-летней давности. Когда ты выходишь, и у тебя просто челюсть отвисшая, у тебя перехвачено дыхание. Ты под впечатлением, ты реально под впечатлением. Это дорогого стоит, это сейчас редкость, поэтому сходите. Ну, а мы едем в, опять тот же театр имени Леси Украинки, который находится в городе Каменское, на спектакль, который называется «Отель двух светив», «Отель двух миров». И честно говоря, я не посмотрела, что это за э, постановка. Но это спектакль местного режиссера этого театра. Матинка Кураж это был приглашенный режиссер, а это спектакль уже местного реж... режиссера. Не знаю, современное, ну, скорее всего, что-то из современного, э, не, не по классике точно. Ну, поэтому э, надеюсь, что нам понравится цена билета там варьируется от 150 гривен до 350 гривен. Мы купили онлайн билеты за 300 гривен в портере. Десятый ряд у нас, по-моему. Вот. В прошлый раз мы были немножко дальше. Театр такой симпатичный очень, и в актерском составе много заслуженных артистов, народных артистов Украины. Поэтому, как знаете, очень культурно, очень культурно провести свое время, свой вечер, выходной день, почему бы и нет. Я театралка еще там, и надеюсь, что второй спектакль этого театра оставят также самое приятное впечатление, что и первые. Я очень на это надеюсь. Поэтому, и, конечно же, беру вас с собой, кусочки спектакля, возможно, запишу и покажу вам, и поделюсь своими впечатлениями. Нам приятного просмотра. Так, ребята, я вам еще хочу вам показать, кстати, заводы гудять. Город Каменской. Тут в Каменском есть такая достопримечательность, называется Прометей. Посмотрите, ой, как красиво. Я его сейчас сниму прям на фоне неба. Один из трех в Украине. В Европе даже. Прометей вот такой знаменитый. Знаменитый на весь мир. Прометей стоит в Каменском, охраняя Каменское. Да достопримечательность, серьезная. Вам не хухры, мухры. О, уже в театр бачу. Люди в платях. І ми театр імені Лесі Українки Вот так виглядає здание театра. Вот. Фасад такой. Афиши. О, тут симпатично, мне нравится, кстати. Площа 250 річчя міста На фише. О, метод Гронхольма. В театрі, верим тоже. Ставят его. Тут зайка. Просто мы приїхали за 10 минут. А? Как О, самолет, -зало. Комунальний заклад академічний музично драматичний театр імені Леси Українки, місце Кам'янське. Історична зона, кстати. Можна сканировати по QR-коду. телефон на QR-код, и вам высветится информация про всю историчную зону. Вот так театр выглядит. Да, никого сейчас нема. А там маршруточки деточек привезли. Отель двух светив. Да, будем. Внутрь будем заходить. Я снимаю. Это здание так пахнет, да. Это вон О, да? Они да, А да. что? В хитом ледачку вот после третьего зенка заборонено. Да. Вот так. Вот выглядит. А? Пока на маше можно заходить. Ну да. Интересно. Конечно, желательно снять верхнюю одежду. Но пока не отапливается зал, то мы предпочитаем посидеть. В курсе. Ну, пошли посмотрим, что там в ассортименте буфета. Не, ну интересно, вот буфет есть. А в прошлый раз он был закрыт, по-моему. Ого, так тут прям ресторан. Смотри. Обалдеть. Я перенеслась на 30 лет назад. Тут можно выпить. До настроения. Интересно. Столики. Ну, это бродики. Ну так, в общем, букет. ряд мы взяли билеты в этот раз. Поближе, конечно, получше. Так. Люстра почти как в Одесском оперном театре. Маленькая копия. Людей очень много, кстати. Когда я покупала билеты, то ну, по центру уже очень мало оставалось билетов. Поковушки были. На балкон, кстати, не продаются почему-то места. Не знаю почему. Нет в продаже балкона.

おっ。 Цього літа не існує. Гаразд тоді. Тоді піду з службовими сходами. Ви всі так. Ви всі спожеволіли. Вас треба всіх А Ми у неї зальовані. Я зайду бить. Ночі, я намагався вирити тунель просто в себе в кімнаті, Шо, копав руками, не чувано. Жодного виходу. Ще регул про на прозорі вікна. Якщо ви зараз не скажете мені, як звідси піти, я розіб'ю скло і вистрибну з вікна, хто б сумнівався. <сіх> in <laughs> Добре, що в машине я був сам. Первый плюс на вашу користь. А вас я уявляв інакшою. Даруйте. Ви вродлива. Жульєн Порталь, 30 років. Народився в заможній родині, отримав престижного світу. Серйозних хірургічних операцій не мав, важких хвороб не переживал. Ребята, в театрі така фірменна вода самого театру. Академічний, музико-драматичний <laughs> кава. Мама? Це лати. Я говорю, лати, будь ласка, а американо з вершками. Я кажу, да. так. Добре. Вкуснятий, так? Дуже. Спеціальна фірменна водичка. 30 гривень вода в театрі коштує. Кава, не знаю, скільки. 30 гривень. И фанта у Бова. 35. 35. 100 гривен. Почему так? Да? Вода, значит, тоже 35. Кисляк страшный. А что на кислее? Зерно дерьмо такое дерьмовое. Кислинка, это же благородный кофе. Ребята, напишите в комментариях, что я всегда недовольна Ивова. Ну, просто по факту, реально. Если не вкусно, оно не вкусно. Напишите вкусный сорт кофе. Чтоб здесь был да, что не заказывать. Уже был первый звоночек. Людей очень много. А там еще очередь в буфет километровая. Пока все не покормятся, они начнут спектакль. И, кстати, было оповещение, что во время поветренной тревоги спектакль останавливается, и всех просят пройти в укрытие. Мне пока очень нравится, очень интересно. Скажешь, это, скорее всего, по какой-то книжке. По какой-то книжке, да спектакли по каким-то книжкам? Нет. Как это нет? Написать сразу сценарий. Ну, пьесу можно написать. Фу, это ужас. ты сама хотела. Хотела, получила. Дай мне фанточка забить, пожалуйста. <сöring> <сöring> Попробуй. Актеры играют супер. Мне очень нравится. Актерская игра. Актерская а, я... игра? я вот, знаете, сначала оно так, типа, чувствуешь себя, что ты смотришь спектакль, а потом погружаешься уже непосредственно в действие, в сюжет, уже начинаешь... Я уже сопереживала этой Марии, так что ей комплименты в жизни не говорили. У меня уже слезка пустилась. Кофе у меня с Кошмар жадный. Жадина. Мужчина-телец. Бать на комменты. Я накрасила губы сегодня карандашом. Я накрасила сегодня губы карандашом, кстати, такой коричневый оттенок. Мне кажется, неплохо. Детская неожиданность. Кор -кор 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 -кор... Пошли я в турецкую. Встретимся Иди. во втором действии, ребятки. Дайте мені, адресу того велосипедиста, я куплю куда. Чеварі у вас помирає, а президент оживає. У мене не бачу ніякого зв'язку. Смерть не є ні карою, ні винагородою. Ви всі вважаєте, що смерть це ваша особиста справа, це смерть. Її ні... Говорячи вашою мовою, я ще не зустрічала когось. 就算出国，我不能 ребята, мы уже вышли из театра, закончился спектакль. Я наревелась, наплакалась. Почти весь спектакль плакала. Вове говорю, то ли я такая тонкослезая, то ли действительно вот настолько проникала и сюжеты, и актеры в сердце, в душу, что я прям сдерживала, реально очень сдерживала себя в некоторых моментах, потому что постоянно плакала. Очень трогательный спектакль, очень душевный. Рекомендую сходить, кто живет в Каменском, ну, в принципе, в то же Днепре тоже можете приехать, потому что тут... Что тут до Каменского? На машине полчаса. В принципе, ехать... Сейчас сколько? 8 часов вечера. Успеете еще доехать. Успеете еще доехать до Днепра. Рекомендую посмотреть. Очень хороший спектакль, душевный, такой добрый. Наревелась я, наплакалась. Был полный зал. Молодцы. Мне нравится этот театр. Он меня действительно относит на 15 лет назад, когда в свое время театр, верим, был на коне. И со всего города съезжались туда и ждали э, спектакля их очередного. Вот здесь мне очень напоминает этот театр Леси Украинки. Я специально включила свет, чтобы меня было видно. Рекомендую посетить. Я под впечатлением очередным. Конечно, матинка кураж мне больше понравилась, потому что сценография там была э, значительно круче, ярче. Но э, сравнивать вообще в принципе очень глупо сравнивать любые спектакли. Каждый спектакль это как живой организм. Это сплетение всего актерского состава, сценографии, сюжета, костюмов, актеров. Это все по-разному и сравнивать это не стоит. Но этот спектакль тоже оставит след. В моей душе, в моем сердце, рекомендую. Молодцы. Вот как для Каменского, вообще-то, в принципе, мне очень-очень нравится сходите обязательно в театр Лесси Украинки. Это того стоит однозначно. Спасибо большое, что посмотрели это видео. Поставьте обязательно лайк, напишите ваши комментарии, подпишитесь на мой канал, если вы еще не подписаны. И до новых влогов. Всем пока. Берегите себя и своих близких. Пока.